Я, безусловно, очень рада вас видеть. Друзья, профайлинг — это не только искусство понимать своего оппонента. Профайлинг — это умение транслировать своим телом и своими движениями нужную эмоцию по отношению к аудитории. Итак, если вы говорите словами, что вы рады, что вы эмоционально наполнены, но при этом по отношению к зрителю совершаете буквально отталкивающие жесты, это означает, что ваше тело и ваш ум находятся в максимальном противоречии. На самом деле вы не хотите видеть эту аудиторию, вы не хотите здесь находиться, вы хотите что-то изменить. Поэтому, пожалуйста, не допускайте таких ошибок. Ну и не забывайте подписываться на наш канал и ставить лайки. Всем пока!